Привет, привет, всем привет. Меня зовут Ере, я изучаю русский язык самостоятельно уже 11 месяцев. И сегодня у нас есть уже несколько кредитов из нуля. И это выглядит очень красиво. У нас нет снега, но это немного похоже. Сегодня я буду рассказывать вам о моих картинах немного, я думаю. Или мы посмотрим, что будет. Но я не продолжаю здесь на улице, потому что это очень холодно. Может быть 5 градусов минус. И у меня нет, но в этом, как сказать, в этом руке у меня есть перчатки, но в этом нет. И это слишком холодно для меня, чтобы держать этот фон. И поэтому пойдем внутрь. Ну да, сейчас это лучше, я внутри и здесь тепло. В этом видео несколько слов о моем изучении. Я немного говорю о моем хобби рисовании, и потом я расскажу вам историю о моем детстве. Ну, во-первых, изучение русского языка уже 11 месяцев и немного дней больше, я думаю. И в этом месяце я повторил 2000 слов. Это распространенных слов, или как сказать. И у меня тоже была цель, чтобы выучить слова, связанные с природой. Но я думаю, я не достиг этой цели. Это, ну да, я знаю слова как хвойный леса и береза и что? Это было все, я думаю. Ну, да. И почему я попробовал или старался изучать эти, или старался изучать эти слова, это потому что я хочу говорить о природе. Но это нелегко. Почему я хочу говорить о том? Потому что всегда, когда я нарисовываю картины, это о природе, пейзажи и да, вот так. И так тоже. И это хвойные леса, и закаты, и что еще? Воду. Озеро и что это называется? Я не знаю. Это река, но это течет очень быстро. Ну да. Да, я начал рисовать что-то 2 или 3 года назад. И я никогда не раньше рисовал акриловыми красками. Когда я был ребенком, я нарисовал карандашом с братом и с друзьями, но никогда не раньше я попробовал акриловыми красками. Это было 3 года назад. И в прошлом году я нарисовал, может быть, почти сотни маленьких картинок. Но в этом году, если 10 картин, это уже хорошо, потому что я просто изучал языки. И да, это было так. И
Что еще о рисовании? Да, я нарисовал это. Это картина, это хвойные леса и есть луг. Луг это место, где много трава, да, если это слово правильно. И да, сегодня моя история это основана на этой картине. Вот такая история. Когда я был ребенком, маленьким, мы часто играли в лесу, да. И мы искали новое место и да, просто играли в лесу. И это было очень хорошо. Но один раз мы взяли с собой спички, потому что по какой-то причине мы хотели приготовить муравьев. Почему? Я не знаю. Может, мы слушали или читали, что можно есть муравьев или что-то другое. Не знаю. Это был наш план. Мы будем готовить муравьев. Но мы нашли это муравьедник, дом муравьев. И это было пустой, как сказать, там не было муравьев. И что нам делать? Ну, рядом было это место, это луг, и там было много сухой травы. И у меня была это прекрасная, отличная идея. Почему бы и нет? Мы можем попробовать, как долго мы можем сдержать огонь в эту траву, или если мы можем управлять огонь, как долго мы можем это делать. Это была моя идея, но мой друг сказал, может это не такая хорошая идея, но я сказал, не переживай, все будет хорошо. Я возьму на себя ответственность, и все будет хорошо. И так я делал. И, конечно, сразу мы не, как сказать, как сказать это слово? Пустить это огонь, потому что мы думали, если это маленький огонь, это слишком легко, и мы ждали немного. Но потом это пламя уже было ужасно больше, и мы не могли ничего не делать. Это было ужасно. Но у нас было два выхода, два вариантов. Мы можем убежать и спрятать в лес, или мы можем бегать домой и спросить помочь. Что ты думаешь, что мы делали? Мы бегали домой. И я сказал, или я крикнул, мы запаниковали, я крикнул, отец, тебе нужно позвонить пожарную. Быстрее. Но отец просто сказал, что? Не переживай, я пойду и просто смотрю, я проверю, что это. Но мы просто указали на окно, и там мы видели дым за лес, огромный, темный, черный дым за лес. И отец сказал, хорошо, я позвоню пожарную. А потом мы ждали на дорогу, и
отец уже пошел в лес, чтобы что-то делать, потушить этот огонь. И когда пожарные приехали, они просто быстро побежали в лес, потому что они тоже видели этот дым. И может быть в течение 30 минут все было хорошо. И они потушили огонь, и да, все было хорошо. Но не было хорошо. Нам было очень стыдно. И мой отец спрашивал начальник пожарным, что нам делать, сколько это стоит, сколько нам нужно платить за это. И этот начальник просто молчал и смотрел на черную землю. А потом он сказал: уже пора было сжечь эту траву. Это было хорошим уроком для мальчики. И это было все. Или это не было все, потому что отец моего друга, он был владелец пиццерии, и он приготовил пиццу для пожарной. И это было все. И вот такая история это была. И эта картина основана на этой истории. Да. Вот так. Это было все. Сегодня это моя 11 месяцев изучения русского языка. И надеюсь, ты никогда не так сделал. Не, как сказать, не играй спичкой. Это так. Да, спасибо вам. И если вы понравилась эта история, как сказать, напишите. Нет, что я хочу сказать? Я хочу сказать не знаю. Да. Подпишитесь на мой канал и на следующий раз. И на следующий раз это будет 1 год изучения русского языка. Очень интересно, что будет. Не знаю. Я всегда не знаю. Да. Пока-пока.